Итак, всем привет! С вами Андрей. Обновилась подсистема Android приложение для Windows. И на эту тему у нас сегодня ролик. Вот это вот я оставлю в описании. Значит, ставим подсистему. Она здесь уже готовая, с Google Play Market, но с некоторыми изменениями. По поводу этих изменений мы с вами сегодня поговорим. Создаем папку. Я зайду на диск C, создам здесь папку, напишу Windows, Subsystem, Android. И в эту папку я разархивирую этот архив. Возьмем аккуратненько с вами, все выделим и переместим. Придется немножко подождать. Мне пишут люди в комментариях, что перестала запускаться подсистема Android для Windows. То есть люди делают по моему предыдущему ролику и ничего не получается. Ребята, потому что обновилась подсистема. Теперь мы с вами открываем PowerShell и пишем cd пробел, копируем путь к этой папке. Зашли в папку. Дальше идем в наш текстовый документ, копируем эту команду, вставляем, нажимаем пробел и копируем путь вот к этому вот файлу. Вот наша подсистема. Обязательно должно быть включено вот здесь вот Hyper-V, вот настройка, и платформа виртуальной машины. Обязательно. А также виртуализация в BIOS. Чтобы установка прошла успешно, должно быть включено в настройках конфиденциальность и безопасность для разработчиков режим разработчика. Вот у нас Play Market, Amazon App Store и вот приложение Magisk. Открываем это приложение. Обновите приложение, обновляем приложение. Настройки нажимаем. Разрешить установку из этого источника. Нажимаем назад, нажимаем установить. Все, далее. Открываем Windows Subsystem for Android. Включаем Developer Mode. Разрешаем доступ. Нажимаем файлы. Открылась наша подсистема. Далее мы идем на наш диск C. И нам нужен Platform Tools. И командная строка. Открываем командную строку. Пишем cd, копируем путь. Теперь пишем adb connect, берем IP-адрес, вставляем, законнектились к нашей подсистеме. Дальше adb shell, superuser. Здесь разрешаем навсегда. И пишем setEnforce 0. Все, мы можем сейчас просто залогиниться в Google Play Market. Давайте я войду. Вот наш Google Play. Все работает. Мы можем установить, например, вот этот параметр. Нажимаем Continuous. Почему? Подсистема будет всегда включена. И быстрее будет запускаться приложение. А теперь обещанный бонус, друзья. Все мы знаем, что разработчик некий выпустил в Microsoft Store приложение WSA Tools. То есть оно в один клик позволяет ставить Android приложение без магазинов. Просто скачали APK с интернета и установили. Мне оно не понравилось, я это протестировал. Мои коллеги тоже не в восторге, и я нашел альтернативный вариант. Что это за вариант? Вот.
архив. Ссылочку на архив я оставлю. Антивирус может ругаться, просто разрешаем на устройстве. Вирусов тут нет. Извлекаем. И начинаем устанавливать. Что мы делаем? Первое, что мы устанавливаем, это мы устанавливаем сертификат безопасности. Установили. Дальше открываем вот этот вот файлик через 7-zip. В этом архиве открываем вот этот архив 64-битный. Создаем также папку на рабочем столе. Пишем APK. Открываем PowerShell. И делаем те же действия, что и при установке Windows Subsystem for Android. Копируем путь. Пишем CD. Вот этот файлик, который нам нужен. Открываем текстовый документ. Копировать. И берем путь к этому файлу. Наше приложение установлено. Теперь пошли дальше с вами. Пошли дальше. Это все нам уже не нужно. Вот папка. Я отобрал Android приложение. Специально для этого ролика. Давайте посмотрим, как это работает. Давайте проверим. У нас открывалось с помощью APK инсталлера. Да, есть контакт, применить. Окей. Нажимаем 2 раза на файл. ADB is missing. Нажимаем ОК. Приложение закрылось. Нажимаем 2 раза на файлик. Нажимаем Install. Галочку эту убираем. Наше приложение установлено. Вот я открываю Apple Music. Закрываем. Идем дальше. Нажимаем Install. Вот приложение. Следующее приложение открываем. Вот наш TikTok. А вот это приложение для Android TV. То есть начиная с версии 1.8. Подсистема поддерживает приложение для Android TV. Но не все. Давайте попробуем установить вот это. Вот оно появилось. То есть здесь мы можем смотреть телеканалы. Тот же Lost фильм с сериалами тоже можем установить. В чем отличие WSA Tools вот этого приложения? Там нужно выбрать файл, выбрать, куда сохранить SDK Android. Зачем все это? Зачем, когда можно сделать вот так? Все ссылочки будут в описании. А ты не забудь подписаться на канал, поставить лайк. Впереди очень много интересного. До встречи!